Привет, с вами Валуся. Итак, мы сейчас будем в РБ устанавливать геймпас. Заходим в эти три точки, нажимаем Create. И у вас должно быть написано паблик на вашем сервере. Нажимаем на нижнюю часть сервера. Сейчас вам покажу. Вот она. Вот эта вот часть сервера. Нажимаем. Теперь мы нажимаем на три полоски такие. Они вот здесь. Ищем пассос. Вот она, пассос. Нажимаем. Нажимаем Create a Pass. Она здесь. Пишем любое название или какую-нибудь фигню. Неважно, как вы напишете. Ничего не изменится, даже если на русском. Пишем на Create Pass. Теперь мы нажимаем на свой пас, который мы сделали. У меня, конечно, получилось как из жопы, но не ругайте. Просто тыкаем в середину, а не на три точки. И вот у вас должно быть такой фон. Нажимаем потом на три полоски. Нажимаем на Cells. Вот он здесь. И пишем сюда Robuxus. Сколько вам нужен геймпас. Нажимаем еще вот эту вот ползунок. И пишем сколько захотели. Но меньше должно быть биллиона. Как сейчас вам покажу. Блин, больше миллиона, короче. Ну, пофиг. Все, пока.